Всем привет! Всем привет! Вы на канале Давмен. Мы с Давидом решили сделать сегодня необычного лизуна с помощью масла подсолнечного и лака для ногтей. Мы слышали о таком рецепте и хотели тоже попробовать, получится у нас или нет. Давайте посмотрим. Поехали, друзья, давайте. Берем мисочку, подсолнечное масло и лак. Итак, начинаем. Итак, наливаем масло подсолнечное. Бери, Давид, масло. Здесь? Да, конечно. И наливай в нашу мисочку. Примерно вот столько масла нам нужно, ребята. А далее мы берем лак для ногтей. Вот у нас тут бесцветный и розовый. Открывай, да, розовый. И наливаем все в наше масло. Есть прям? Да, вот смотрите, как красиво получается, да. Вообще, да, замечательно. Так, а теперь мы это все смешиваем. Да. Берем кисточку и долго нужно смешивать. Посмотрим, что из этого выйдет. Получится у нас? Тогда. Красиво? Ага, Выглядит смешивай. вкусно как-то, да? Вкусно выглядит? Смешивай, смешивай, давай. Смешали мы наш лак с маслом. Вот что у нас получается. Запах, конечно, отвратительный, да, Давид? Да. Запах Я ужасный. стихаю. Да, конечно, это же лак. Так, смешали, посмотрим, что у нас из этого получилось. Что-то тут маленький лизунчик получает. Не знаю, будет ли он такой тянущийся, да, или нет. Вот мы сейчас с вами это попробуем, посмотрим. Или он будет прилипать к руке, да? Да, или нет. Пробуем, смотрим. Ну что там получилось-то? Он хоть тянется? Если вот так медленно тянуть, нет, он не тянется. Не тянется, да? Вот, ребят, смотрите, вот такой лизунчик можно получить из лака. Он такой липкий, да? Маслянистый. Но на лизуна, я думаю, что он не похож, да? Ну-ка, покажи мне. Вот, посмотрите, вот такой вот. Но он такой мягкий, очень жирный лизун. Так-то, если бы было больше лаков, то можно было бы сделать небольшого лизуна. Если медленно тянуть, то он тянется. Вот так вот. И не... Как жевать. Да, похоже больше на как будто жвачка, да, какая-то? Да. В общем, вот такого лизуна вы можете сделать из лака для ногтей и простого масла подсолнечного, да? Да. Я не знаю, похож он на лизуна или нет, как вы думаете, напишите в комментариях. Вот такой вот у нас эксперимент сегодня был. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки. И подписывайтесь на канал Давмен. Пока-пока! Пока!